Всем привет, дорогие друзья! С вами снова Оливка. Сегодня мы опять поиграем в Ice Cream 2, то есть Мороженщик 2. Зовут нашего мороженщика Рот. И в прошлой серии мы закончили на том, как мы попали в какую-то будку, куда нельзя выйти. Так вот, я, походил, и, допер, что здесь надо сделать. Вот здесь, где-то в ящиках, у нас вот лежит ключик. С помощью этого ключа можно открыть вот эту дверь. Еще у нас где-то должны лежать кусачки. Вот. Выходим. И я нашел такой баг. Если мы будем вот здесь, то он нас здесь не достанет. Где он? Все. Да давай. Все, следующая остановка цирк. Вот в цирке я не допер, что надо делать. Кто знает, напишите. Вот, нашел. Надо что-то взять, чтобы отвлечь. Надо мусорки лутать. Но мне сказали так, что надо лутать мусорки. Короче, вот это дом кого-то. Вот здесь можно спрятаться. И там еще можно подняться наверх. Здесь у нас вот такой вот балкон. Ну, типа того. И вот сюда можно забраться наверх. А вот сюда закрыта дверь почему-то. Ну, еще можно вот сюда влезть. Он нужен чтобы перемещаться куда-то. Что меня запалил? Да, где он меня запалил? Все, потерял. Короче, нам сейчас надо пойти к фургону. И сейчас нам, по идее, надо поехать в кинотеатр. Короче, зачем нам сюда? Вот здесь в инструментах должен лежать ключ. Ну, что-то в этот раз нету ключа. О, парфюм нашел. Зачем нам парфюм? Я в прошлой серии искал этот парфюм больше чертова часа. Ладно, зачем нам этот парфюм? Я так и не добил. Нам нужно найти ключ. Шестеренный ключ, вот. Сейчас, когда он их потеряет,
возьму, можно. Сейчас, по идее, мы должны что-то сделать. Вот у нас в руках ключ. С помощью этого ключа можно освободить? Нет. От чего-то должен быть этот ключ. Что? Тебе чисто по на меня? Не, ну... Где ключ? Да хватит багаться. Ты что, очередной раз сломал игру? Где этот ключ? Да, я выпросил этот ключ. Так, все. Так где этот ключ? Ладно, половина. Опа, опа. Ну окей. Где сраный ключ? Ладно. Где чертов ключ? Срам. Я ключ не могу найти. А, вот он. И от чего этот ключ? Так, он не допер. Эй, ты сюда могут войти только те, у кого есть... Нельзя войти. Просто можно так на корточке передвигаться, да и все. Зачем мне нужен этот ключ? Господи. Не, ну ты забагался, конечно, хорошо.
Назад. Назад иди. Назад. Идиот. Назад иди. Да иди сюда. Я здесь. Поймали мороженщика. Поймали тупо мороженщика. Я даже скриншот на память сделаю. Все, мороженщик, сиди там. Я тебя на 35 дверей закрою. Так. Сиди там. Все, а мы пошли искать, для чего этот ключ. Похоже, мороженщик у нас потупее стал. Потом у меня какой-то баг в игре произошел. Для чего нужен этот ключ? Я так и не допер. Простите. Я реально так и не понял. Я поймал мороженщика. Тебе ничего не страшно. Вот, где ты держишь запасной ключ? Скажи, пожалуйста. Не хочешь? Ну ладно, сиди дальше. Где он может запасной ключ держать? Так, здесь нету. Здесь наш ключ только. Где он может держать запасной? Ты где запасной ключ держишь? Подожди. А может этот ключ двери, которые наверху? Посидим. Посиди пока. Нет, не отсюда. Так, давайте посмотрим подсказки. Получи доступ. Вот я вообще не пару, что здесь надо сделать. Но в этой серии мы поймали самого мороженщика.
вот честно скажи, ты стал не такой крутой. Ты стал такой тупой. Ха-ха. Вот и сиди там. Там сиди. Короче, на этом мы будем заканчивать. Если вам понравилось это видео, поставьте лайк, подпишитесь на канал. Но сегодня в этой серии мы поймали самого рода, то есть мороженщика, и посадили его в клетку. Всем спасибо за просмотр. Ну а с вами был Оливка. Всем удачи и всем пока.